Вы ждали? Я сделала. Обзор нашего ремонта. Идет уже второй месяц нашей телестройки, и мы потратили уже 3 миллиона рублей. А где, собственно, деньги? Деньги тратятся на дело. В этом месяце мы купили кондиционеры, заказали двери, оплатили часть строительных работ. Также установили внутрипольные конвекторы и каркасы под подвесную раковину и шкаф. Хейтеры недоумевают. Нахрена я все это рассказываю и снимаю? Отвечу. Идите нафиг. Мои видео для тех, кто интересуется дизайном или планирует ремонт. И моя задача показать, как с нуля из ничего появляется интерьер мечты, как на картинке. Чтобы увидеть, как я к этому приду, подписывайся на мою страничку.